loud here, but hopefully you can hear me. Starting the second leg right now of my Arctic trip. I just flew into to British Columbia. Actually, still Alberta, but on the border of British Columbia in Grand Prairie. This is a plane. It's been a busy morning. I've been up since 3 o'clock in the morning. This is my second plane, and I still got 6 to 8 hours of riding. I'm gonna get my motorcycle now. Ну вот, господа, выехали из города, начали вторую часть нашего путешествия. Сегодня день уже был долгий, я уже с 3 часов утра как бы на ногах, на самолетах. Сейчас проверим мотоцикл, все вроде нормально. Ну, в путь дорогу довольны. План у меня сегодня не сильно агрессивный, хочу доехать до Форт Нилсона, который где-то 6 часов отсюда, чуть больше. И думаю, еще одну часовую зону проеду, то есть в принципе нагоняю еще часик, так что светло будет, все будет хорошо. Также хочу подметить, посмотрите вокруг. В прошлый раз я тут ехал, все было в дыму. Слава богу, вышел дождик, 3 дня подряд дождь, и полностью вся эта смуть очистилась. Сейчас прекрасный чистый воздух, хорошее настроение. Что еще нужно для хорошего путешествия? Ну, как говорится, I'm on the road again, I'm on the road again. Очень приятно быть в дороге, погода просто идеальная. Хотел поделиться с вами этой красотой, которая впереди сейчас. Сейчас я проехал Альберту, уже в Бритиш Колумбии. Где-то, да нигде, в центре, в глубине Бритиш Колумбии уже начинаются холмы, то есть скоро будут горы. А это, как вы знаете, моя слабость. Так что настроение хорошее, погода идеальная, 22 градуса. Вот такая красота. Хочу вам показать это. И чуть-чуть притормозить, потому что потом сразу начинается трафик. Очень красивые места, хоть и трафик здесь мост ремонтирует, но все равно хочу вам показать. Это уже настоящая Бритиш Колумбия. Так она выглядит. Холмы и горы. Красивейшие такие обрывы. Вообще слов нету. Очень красиво. Уже поля все закончились. Теперь леса. Очень много, само собой, сосенок, ели. Что тут еще у нас? Осин очень много, вот. Вот все в осинах. И очень напоминает уже среднюю полосу. Вот таких очень много по дороге. Напоминает, чтобы быстро не гонять. Ну, поехали. Ну все, трафик, поехали. О, теперь очень-очень красивая дорога. Только вперед. Насколько все-таки Бритиш Колумбия отличается от всех других провинций, которые я проехал? Немножко, ну как бы невозможно ехать за этими формами. Вы меня поймете. Да, хотел сказать, это, конечно, очень красиво, но воняет как мама дорогая. Потому что рядом везде карьеры, и добыча идет, скорее всего, пестицидов разных, которые используются здесь в одном названии.
Сейчас будет красивый мост, посмотрим. Дамбы я не вижу, честно сказать. Но вижу, что все предприятия сюда сливают какой-то понос. Поэтому это очень обидно. Как вы сами понимаете, чистейшая вода, которая просто имеет минимальную фильтрацию до того, как выходить в океан. Anyways. Мост мы проехали. И вот уже последствия пожаров, везде видны, слева и справа, все обгоревшее. Это было на прошлой неделе. То есть очень-очень свежее все. Конечно, это уже знакомый для меня такой вид. Но здесь как бы не продается объем того, что было здесь с пожарами. Просто какие-то просеки горевшего леса. Тут, там. Но так как был ураганный ветер, когда тут был огонь, то огонь кидало во все стороны. Поэтому ни одной просеки не выжило. И все они загорелись. Это живописное место. Но очень ветрено, поэтому я не знаю, если вы меня слышите. Еще один мирок, я смотрю, на каждом повороте кресты и венки стоят. Очень много напоминаний. Но еще хочу напомнить, что дорога была построена на десятки тысяч ушедших индейцев. Такая же история, как и Байкало-Амурская магистраль, которую там зэки строили в 43-м году, когда по-моему, в 1943 году, когда атаковали Перл-Харбор, Америка решила построить дорогу на Аляску сразу же, потому что боялись, что японцы отожмут Аляску. И началась эта стройка против времени. Они начали с одной стороны, со стороны Аляски, и с другой стороны, со стороны Доусон Крик, куда я приехал. И построили ее достаточно быстро, по-моему, что-то там меньше, чем год. Осталось это большими жертвами. Потому что ни канадцы, ни американцы не любят использовать своих людей для таких работ. Поэтому использовали индейцев как дешевую бесплатную рабочую силу. И десятками тысяч они полегли здесь. Поэтому то, что мы видим кресты, это всего лишь кто-то не вошел в поворот и разложился, а на самом деле под этой землей очень много закопано людей, которые непременно строили этот тропу на Аляску. Ну вот такой маленький урок истории. Поедем дальше. Синее море, только море за кордон. Синее море и далек путь домой. Там за туманами вечными пьяными. Это горы. Там за туманами берег наш родной. Там за туманами вечными пьяными. Там за туманами берег наш родной. Шепчется волны. Сегодня попал под интересную погоду, когда в город въехал, был град. Сначала дождик, сначала температура упала с 22 где-то до 8, потом просто ливень невероятный, и потом пошел град. Размером, наверное, с ноготь большого пальца такой, то есть существенный. Когда ты на мотоцикле едешь, особенно в перчатках коротких, в общем-то, пальцы и все наколсы у меня горят и болят от града.
Хочу показать. Все красное. Вот так бывает. В следующий раз нужно одевать либо другие перчатки, либо смотреть за погодой. Мотель. Нахожусь сейчас в Форт Нилсон, такой городок в Бритиш-Колумбии небольшой, где-то километров 600 плюс, наверное, чуть больше, чем 600 километров от Гранд Прерри, откуда я прилетел. То есть сегодня у меня 2 самолета, потом 6-7 часов на мотоцикле. Стал как собака, был на ногах с 3 утра, то есть по местному времени это получается 12 ночи. Сейчас у нас по местному времени 8. То есть я 20 часов уже, получается, на ногах. Сейчас пойду отдохну. И завтра опять бой. Все, доброе утро. Начинается новый день. У меня уже весь собран. Сейчас у нас 8 утра по местному времени. Сегодня у нас день будет насыщенный. Задача проехать, наверное, километров около 1000. И остановиться по пути есть спа. Но спа органическая, именно термальные воды пробивают через горы. Так что заедем, обязательно посмотрим. А потом, если силы останутся, хочу нагнать друга, который находится в Yellowknife на Юконе. Так что сегодня я, наверное, окажусь уже на Юконе. Ну, посмотрим, что день принесет. Сейчас я проезжаю через какие-то дикие места. Подъезжаю к Юкону, наверное. Ну, где-то Юкона мы в Бритиш-Колумбии. И очень много баффалов. Мне сказали, что из-за костров они все вышли. И сейчас где-то пасутся около дорог. Поэтому предупредили. Также медведи. Так что будем аккуратны, будем смотреть за животными и не повредим ни животных, ни мой мотоцикл. Вот полюбуйтесь такой красотой. Спокойствия, никого нету. Лучшая медитация. У нас такая картина. Это баффало. Wild Buffalo, целое стадо их тут. Не совсем пофигу на меня. Вот рядом с ними. Бичок встал один, я увидел. Мы сейчас смотрим. Еще хочу рассказать маленькую историю. Когда я выезжал, меня предупредили, что на дороге сбили медведя, маму, и у нее бэбичка, маленький Мишка. И он за 2-й день от нее не отходит. И сказали, что если его не заберут, сервисы, скорее всего, он не выживет. Это то, что его проехал. Это очень печально, это очень жалко смотреть на него, конечно. Стоит просто в дороге, маму уже убрали, но он уже никуда не уходит. Я поговорил с ребятами в отеле, которые мне рассказали эту историю, и один из них сказал, что сегодня поедет, заберет Мишку и отведет его в какой-то, не знаю, ночлег куда-то там, куда их нужно привозить. Но как только я выключил предыдущее видео, я сразу увидел этого Мишку, и вот так вот. Песен еще не написаны сколько. Скажи, кукушка, пробой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой.